Не тот силен, кто плотью всех сильнее, но кто себя сумеет победить. Ты в жизни и проворней, и быстрее, а гнев свое сердце сможешь усмирить, смолчать, когда ты прав, и не ответить ругательством на грязные слова, ошибки чьей-то просто не заметить, забыть и не отстаивать права. Любить, когда открыто ненавидят, благословлять, когда проклятие вслед. Спокойным быть, не раздражаться. Всегда ли кроток твой ответ? Не мстить за причиненные страдания и не желать погибели врагам. Простить обиды и непонимание. Быть равнодушным к славе и к деньгам. И неподкупным даже ради близких не искажать слов истины в суде. Стоять за правду, не считаясь с риском, быть с тем, кто в унижении и нужде. Не тот силен, кто, облеченный властью, не ведает ни страха, ни преград, а тот, поверь, кто рад чужому счастью, кто за добро не требует наград, чьей милости жестокость ненавистна, не отнимает, но благотворит, от сердца помогая бескорыстно тому, кто даже не благодарит. Не тот силен, кто выиграет гонку, но то поддержит слабого в пути. Положит цену, никогда не бросит, а до конца старается спасти. Чье сострадание больше, чем угрозы, снег, холод, грязь, пешком по темноте, чтоб где-то осушить чужие слезы, чтоб просто рядом быть в чужой беде. Ты смог бы так спокойно, без сомнения, взамен другого понести вину, в ущерб себе пойти на примирение, когда ты сможешь выиграть войну. Ты б смог? Я знаю, это очень сложно. Если бы не Бог, то никогда такое человеку невозможно. Никто не сможет это без Христа. Но только Он, кто был во всем проверен и не сломился даже на кресте, Он укрепляет, с нами Он верен. Мы сможем все лишь только во Христе. Пойми, не тот силен, кто независим, но кто признает правоту Творца, кто гордость перед Ним свою унизил и примет простоте любовь Отца. Встать на колени – это не потеря. Пред Богом честь склониться в тишине, но трудно жить и ни во что не веря, заботиться лишь только о себе. Нечестно отвергать Христа страдания и, угождая собственному «я», все время уходить от покаяния и всех винить, но только не себя. Твоя душа – вот то, что ты имеешь, а плотью ты слаб или силен. Когда себя ты победить сумеешь, ты никогда не будешь побежден. Аминь.